Рисуем символ 2020 Нового года — мышку. Итак, нам понадобится рисовая бумага. Формат, на котором мы работаем, 34 на 34 сантиметра. Цвет фона — это охра, горчичный цвет. Первое, что мы делаем, это намешиваем себе достаточно большую, можно сказать, лужицу, необходимую для того, чтобы покрыть лист, имеющийся у нас бумаги, фоном. Достаточное количество воды, В достаточном количестве воды мы разводим краску, чтобы цвет получился плотный и насыщенный. И затем уже не берем дополнительно воду на кисточку, так как у нас уже достаточно воды с краской вместе сразу в необходимом количестве для покрытия всей поверхности. Почему? Мы сразу заготавливаем необходимое количество цвета, чтобы цвет был у нас на всем листе одинаковый, а не разнился. Поэтому мы сразу заготавливаем необходимое его количество. Когда дойдете до края листа, работайте аккуратными движениями, чтобы лист не порвать, так как бумага будет достаточно влажная. Даем этому совершенно абсолютно высохнуть. И мы знаем, что 2019 год был годом золотой свиньи. Он закончился и почти закончился, и скоро уступит свое место Новому году под символом железной крысы-мыши. Итак, фон абсолютно высох, и теперь мы начинаем с рисования рисовых зерен цветом охры коричневый. Существует такая легенда, что именно мышь впервые принесла человеку пшеничное, прошу прощения, рисовое зерно, и после этого люди стали выращивать рис. Поэтому мы сегодня рисуем рисовое, можно сказать так, кусочек рисового поля и на нем полевых мышек. Мы работаем в данный момент кистью среднего размера, но практически только ее самым кончиком, двойным мазком, начиная движение с кончика кисти, затем более прижимая кисть и опять приводя ее к кончику, мы вырисовываем зернышки. Зернышки мы группируем в грозди зерен. Удобнее всего сначала проложить себе, можно сказать, такую дорожку из зерен, наметив расположение всей будущей грозди, и затем уже наращивать ее в стороны, в бока, вверх и вниз. Еще раз повторяю, мазок кисти у нас двойной, но можно изобразить это и одним мазком. Просто так больше вероятности быть более аккуратным. И начинаем мы движение с кончика кисти, затем более прижимаем кисть, и затем опять приводим кисть к ее кончику. Сейчас я покажу вам в немного ускоренном темпе, как образуется гроздь. Остальные рисовые грозди на картине будут построены по тому же самому принципу. Вы можете изменить композицию в зависимости от желаемого формата. И тогда уже по-другому располагать на ней объекты. Не волнуйтесь по поводу того, какого цвета получится у вас зернышки, потому что каждый раз вы, работая кистью, прорисовывая зерна, краска будет выходить с кисти, и какие-то зерна получатся более светлого тона, а какие-то более темного. И сейчас мы начинаем располагать уже другие рисовые грозди. Я называю это гроздями, не знаю, насколько я в данном случае права. И следующее, то, что мы делаем, это мышки. Глаза и другие детали мыши, включая нос и рот, будут выполняться черным цветом. Для этого берем малую жесткую кисть. Малая жесткая кисть на себя много воды не берет, но все равно проверьте, проведите об салфетку, прежде чем начинать. И затем контуром рисуем очертания глаза и заполняем, оставив белое пятнышко для зрачка.
Затем тельце мыши мы рисуем сиеной жженой. Вы можете поменять цветовые оттенки в зависимости от вашей задумки. И начинаем прорисовывать сначала форму головы. Нарисовав голову, все остальное туловище строить гораздо удобнее и проще ориентироваться. Говоря о мазках, какие мазки должны быть выполняемы, мы не зря сначала нарисовали глаз, потому что вокруг глаза строится форма мышиной головы, а уже от головы вся остальная форма тела. Так проще, удобнее и, в принципе, логичнее. Влаги на кисти в данный момент времени должно быть по среднему, ни много ни мало, чтобы ничего не потекло. И мы работаем с средней смешанной кистью. Она не смешанный ворс, но она достаточно мягкая. И затем мы немного подсушиваем кисть, и все остальное тельце мыши мы прорисовываем такими короткими отрывистыми мазками, уже похожими на шерсть. То есть группками шерсти мы закладываем части тела мышки. Вторая мышка рисуется по такому же принципу. Вообще, создавая какую бы то ни было форму, неважно, что это, то есть это цветы или животные, или какие-то неодушевленные объекты, вы всегда должны думать об этой форме. То есть какое ваше движение, какой мазок кисти будет сообразным тому, чтобы отобразить эту самую форму. То есть отображая, изображая форму, какой бы то ни был объект, думайте о нем. А другую мышку, вторую, мы рисуем немного в другом ракурсе. Здесь уже будут более видны лапки, поэтому здесь придется больше поработать мазками, чем полусухой кистью. Может быть, можно даже немного ее распушить пальцами на конце, чтобы она оставляла сразу по нескольку маленьких полосочек. Теперь, когда все это немного подсохло, мы продолжаем работать черным цветом и малой жесткой кистью, прорисовывая нос и очерчивая рот. Но не надо много вдаваться в детали, просто как бы обозначаем, что оно там есть. Далее, контур на зернах и стебли мы рисуем цветом сепия. У меня корейские пигментные минеральные краски, и вот я постаралась перевести с корейского как смогла, как это больше подходит к цветам. Итак, малой жесткой кистью, чтобы ничего не напортачить, или кончиком любой кисти, мы рисуем тонкие, аккуратные линии. Как можно чаще пересекайте объекты, это придаст живости рисунку и также объема. Напоминаю, что малая кисть много воды не возьмет жесткой, но все равно можно лучше проверить об салфетку. Теперь мы начинаем уже подсохшие зерна обводить контуром. Здесь все просто. Такими дугообразными движениями, двумя дугами тонкими дугами мы обводим каждое зернышко риса, которое пока что находится в шелухе, поэтому оно коричневое, а не белое. Вот. И у нас уже мы придаем аккуратность нашей работе, мы вводим детали. Это добавит картине изящества. Далее, не знаю, как точно это назвать, но пусть будут волосики. На каждом из зернышек мы также делаем это тем же цветом сепии, малой жесткой кистью мы просто проводим тонкие дугообразные в основном линии. Старайтесь загибать их красиво в разные стороны и тоже достаточно часто пересекать. Те зернышки, которые находятся в самой середине веточки, можно на них сделать достаточно маленькие ворсинки. Затем мышиная шерсть. Мы используем умбру жженую для этого. Сначала мы
обведем небольшим контуром ушки, но это можно делать, а можно и нет. И затем мы должны распушить кисточку руками и хорошенько ее высушить об салфетку, чтобы у нас было практически, чтобы кисть была сухая и на ней была только краска. И вот такой распушенной кистью мы выполняем вот такие вот движения, так уровнями и слоями, наращивая шерсть. Слишком сильно не заморачивайтесь, так мы делаем это слегка. Да? Если бы нам нужно было более детально, мы бы тогда каждую ворсинку бы прорисовывали. А так просто накладываем их рядами, повторяю такие вот движения. И точно так же мы поступаем и со второй мышкой. Повторяем, мы работаем умброй жженой, но вы можете подобрать любые свои желаемые оттенки. Далее лапы мыши и другие детали. Мы работаем сиеной жженой, то есть темно-коричневый цвет у нас. Малой жесткой кистью мы прорисовываем лапки. Как мы это делаем? Начиная каждый пальчик лапки, мы сначала фиксируем кисточку точкой и затем проводим линию, напоминающую форму пальца, до следующей точки. И совсем маленькой линией обозначаем коготки на каждом из пальчиков. Теперь наметим точками места для усиков. Все вот эти маленькие детали, они сделают нашу работу живой и интересной. Добавим волосинок около глазок и в ушках, и, собственно говоря, сами усы. Тонкие, упругие, дугообразные линии с двух сторон. Работаем все тем же цветом и смотрим, чтобы ничего не потекло. Проверяем наличие, сколько у нас влаги на кисти, есть ли излишки. Если есть, то убираем их об салфетку. Далее второй слой шерсти, когда первый слой уже подсох. Работаем с сиеной жженой. Для этого опять распушаем кисть, высушиваем ее об салфетку. И тем же способом, как и в прошлый раз, по уже имеющемуся слою шерсти проходим новым. И чуть не забыла я нарисовать одну лапку. Вот сейчас буду исправлять свою ошибку. Лапки же у нас 4. Вот. Теперь далее хвост. Работаем с сиеной жженой, можно примешать красный или даже фиолетовый. Здесь мы сначала сильно прижимаем кисть и затем порисуем дугообразную такую серпантинную линию, все более поднимая кисть и приводя ее к тонкому кончику. Далее трава. Работаем с сепией. Здесь либо мы начинаем движение с кончика кисти и затем более прижимаем кисть, либо сначала сильно прижимаем кисть, а потом приводим ее к кончику, в зависимости от того, мы начинаем с кончика травинки или с ее основания. Здесь важно, что часто пересекайте объекты, не забывайте об основной направленности композиции, то есть в какую сторону она смотрит. И мы работаем средней кистью. Здесь влаги должно быть достаточно на кисти для растекания краски, но не слишком, чтобы излишнее, так как нам не надо ничего и не потекло. Можно, если что-то нам не понравилось, дополнить, как здесь, потому что она слишком тонкая, и еще одним вторым двойным мазком я ее дополняю и утолщаю, но по тому же принципу. Далее деталь на хвосте и прожилки на траве. Это умбра жженая. На хвостике мы малой кистью просто ставим черточки на хвостике у обоих мышек, и на траве, когда она уже подсохнет, мы проводим в середине некоторых, не всех, выборочно травинок прожилки. Это придаст большую аккуратность. И последний момент – это третий слой шерсти, золотая краска. Можно это делать, а можно и нет. Можно остановиться уже на той шерсти, которая есть, но мне захотелось сделать мышек особенными. Поэтому теми же движениями, что и прежде, по уже имеющимся слоям шерсти, мы еще раз проходимся золотым цветом. И это будут последние мазки на данной композиции. Я надеюсь, что вам было интересно.
Пожалуйста, оставляйте комментарии, чтобы еще бы вам хотелось, чтобы мы вместе с вами нарисовали.